Всем привет! Давайте разберем эту песню. Итак, каподастр на первый лад. Считаем от него это нулевой лад, первый, второй и так далее. Аккорды всего 4. ЕМ, ЖИ, ХМ и А. Поехали. Ставим ЕМ. Вначале можно даже полностью аккорд не зажимать. В ЕМ достаточно зажать на пятой струне второй лад. И тут мы играем такой перебор. 6, 5, 6, 3. Так мы играем два раза. Должно получиться вот так. Следующий аккорд G. В G мы зажимаем только на шестой струне третий лад. И все. Играем такие струны. 6, 4, 6, 2. Играем тоже два раза. Если два аккорда склеить, получится вот так. Следующий аккорд HM. Тут мы тоже пока барре ничего не зажимаем. Ставим на пятой струне второй лад. На четвертой струне четвертый лад. И на второй струне третий лад. Играем 5-4, 5-2. Тоже два раза. И последний аккорд А. Зажимаем на второй и четвертой струне второй лад. Играем 5-4, 5-2. Тоже два раза. И после этого аккорда начинаем заново. Припев, да, ну и проигрыш там можно сыграть уже боем. Тут уже полноценные аккорды ставим, то есть вот ЕМ на пятой и четвертой струне, второй лад. Бой можно сыграть вниз, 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 вверх, вверх, вниз, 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 вверх. Дайте отдельно бой. Вниз, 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 вверх, вверх, вниз, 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 вверх. Если медленно, получается вот так. Темпе, то есть вот сейчас. Итак, следующие аккорды. Вот ЕМ сыграли так. G зажимаем на первой, второй и шестой струне третий лад, на пятой струне второй лад. Вот, можно вот так, я вот мизинцем, да, зажимаю первую, вторую струну. Ну, можно вот так поставить, вот как, ну, как обычно ставить G. Бой везде одинаковый. HM. Барре на втором ладу, на второй струне третий лад, на третьей и четвертой струне четвертый лад. Если барре не получается, то можно барре не ставить, а просто на пятой струне второй лад зажать и первую струну заглушить. Ну, сделать так, чтобы она не звучала, первая струна. Тогда тоже будет нормально звучать. Вот, без барре. И последний аккорд А на второй, третий и четвертой струне второй лад зажимаем. И начинаем заново. В целом вся песня. Всем спасибо. Пишите, что еще подобрать. Всем пока.